Перегородка выполнена 3 сантиметра для того, чтобы можно было запилить под 45. То есть, как видим, да, становятся 2 плитки. И внутри поддона, и снаружи. Вот. Снаружи будет 2 плитки. Также запилена под 45. Еще внизу половая будет. То есть она уже будет стоять на ней. А внутри будет 1 плитка. Внутри поддона. То есть тоже также будет стоять на плитке уже. Также запилено под 45.